Михаилу Асафову посвящаю эти стихи. Едва успели мы проститься с той недели. Прости, дружище, не ко времени ушел. Уводит смерть тебя в последний путь за всеми. Сентябрь по-тихому назло тебя увел. Скорбить опять будет печаль и плакать свечи, что ты покинул этот мир так в сентябре. И снова будут литься траурные речи, родные, близкие, друзья все по тебе. То дарование безупречное в театре, спектакли, сцены, жизнь подавно и в кино. Любые пьесы, независимо от жанра, не доиграл порядком многого всего, но ты успел порадовать хоть и недолго. Театром, фильмами ты этим, Миша, жил. Артист народный ты, конечно, безусловно. И, как и все, всем сердцем наш театр любил. Прощай, друзьям скорее лети туда, на небо. То, что скорбим, не будешь знать ты никогда. Всю боль и скорбь нам оставляешь ты при этом, оставив память на земле ты навсегда.